Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. С вами я, Викинг. Сегодня я вам снова покажу механизм. Сразу говорю, я его не строил, я его посмотрел у Кента. Это механизм нам помогает зажечь блоки, чтобы у вас получилась механическая печка. Вот так он работает. Но, к сожалению, идет дождь. Вот видите. Я даже не знаю, что сделать, чтобы дождь закончился. Вот, везде поджигается. Если дождя бы не было, он так и бы горел. Так, сейчас я вам покажу, как построить данный механизм. Давайте отлетим. Сначала ставим простой блок и ставим на него рычаг. От него мы проводим 2 редстоуна. После этого вот так делаем. Ставим сюда 2 блока. Точнее, не так, а вот так, да. Вот так, да. И потом проводим дальше. Вот так. Сюда заводим, сюда. Сюда блок и сюда. Наполовину механизм наш готов. После этого мы всего лишь делаем прямоугольник таким вот образом. Делаем посередине дырку и обшиваем, так сказать, и ставим блоки сюда. Вот таким вот образом. Тут ничего не надо ставить. Вот тут. Сюда мы заливаем ведро лавы, а сюда воду простую. Наш механизм почти готов. После этого мы роем вокруг этого механизма таким вот образом яму, где наш огонь будет гореть. И ставим любой блок, какой вы хотите. Можно сделать и с красным. Можно, делать со всеми блоками. И посмотрим, работает у нас или нет. Все работает, да. Так, ребята, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.